Привет, ребята, с вами я, Глеб, и сегодня мы будем играть в игру под названием Метель. Так, сейчас посмотрим. Кого бы мне выбрать? Маска клоуна, маска психопата или злой Санта? Выберу я Санту. И давайте в этот раз бежим вместе с Аланом. Потому что с Эмили у меня всегда не получается, потому что он слишком рано замечает. Так, нажимаем. Так, смотрите, первым делом мы берем отмычку, открываем. Опа. Заходим. Смотри, молоток бывает тут. Бывает тут. Вот тут, а. О, у нас тут кусачики. Не понял. Бывает еще здесь. Ну, уже понятно, где он лежит. Значит, он вот... Не понял. Где он? Не понял, а он что, и там бывает? А я этого вообще не знал. Смотри, забираем быренько ключик. Открываем. Это забираем. Оп-оп. Так, тот закрыт? Да, закрыт. Вот этот проводочек нам надо изоленточкой. Чик-чик. Залазим обратно. Пилка нам будет нужна для того, чтобы, если нас он опять же найдет, мы вот это потратим, потом он нас еще раз найдет, и мы вот этой пилочкой отрежем вот этот замочек. Здрасте. Так, погоди-ка, так, погоди-ка, что-то тут не так, что-то тут не так. Видео показалось. Да-да. Открываем. Так, дальше мы нажимаем вот сюда. Пароль мы можем найти, смотрите, как. Вот здесь, вот смотри. Чик. Смотри, пароль это север, запад, восток, юг. Я не мог понять это, но я всегда записывал так. 3, 6, 8. И вот тут. 3, 6, 8. 3, 6, 8, 9. Сейчас впишем. Так. 3, 6, 8, 9. Окей. Не уходит. Ну, я так всегда делаю. У меня просто небольшие читеры. Ну, я просто скачал взлом и все. То есть нет у меня рекламы. Так, можно, надо тут нам проверить. Здесь. Ух ты, тут сразу доска. Ну, это больше нам не надо. Так, тут у нас ничего нету, значит, по идее, тут. И тут ничего нету. Ну, смотрите. Вот тут у нас есть кластер. Ай, черт. Это не я. Это какой-то дядя Федор. Вот так вот делаем. И быстро бежим. Вот так вот закрываем. И выключаем. И вот какое у нас быстрое начало уже. У нас есть кусачики, отмычка, дверной засов, вилка по металлу и этот, как он, и ключик. Гаечный. Так, погодите-ка, что-то тут не так. Наверное. Надейся. Видимо, показалось. Ушел. Открываем дверки. Бежим к этому. Вот меня раздражает только одно, то, что надо все время бегать туда-сюда, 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 туда-сюда. Так, у нас есть этот, да? Отвинтиваем. И кусачиками, кстати, надо было открыть все это время. Открывайся. Раз. Что у нас? Ломик. Отлично. Точнее, гвоздодер. Это мы пока поставим вот сюда. Гвоздодер, смотрите, у нас вот этот календарь. Просто кликаем, убираем. Потом мы берем этот. Сюда нельзя нажимать. Надо нажать на вот эту полочку, и так он поставится. Так, потом вот эту палочку ставим сюда. Берем кирку целую уже. Да? Потом, что там нам надо будет? Ага, потом нам надо будет вот это выломать. Посмотри, тут
Тут ничего нету, значит бежим отсюда. Да побырее. Так, теперь быренько закрываем дверку. Нажимаем на это. Просматриваем, все ли мы закрыли. И, кстати, за вот эту веревку лучше не дергать. Хотя это и есть подсказка, но если ты за нее дернул, он говорит: эта веревка не могла сама упасть. И только у нас. Здрасте. Спасибо за подарок. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Чё надо? Чё надо? Чё надо? Двигайтесь на маркер. Что-то здесь не так. Что-то тут не так. Да давай уже говорить то, что, видимо, показалось. Опа-на, отвертка. Отверточку взяли, теперь побежали. Ну, мы и так уже готовы. Тут у нас вот этот рычаг. Так, киркой у нас все выбито. Смотрите, вот этот засов. Нажимаем сюда. Потом вот это нажимаем так. Тут, если что, нас может шибануть, лучше туда сразу же не саживаться. Включаем лифт. Так, пока походим, потому что тот лифт 1,5 часа будет спускаться. Вот, видите? И, кстати, вот этот дядя, вот запомните его лицо и шапочку. Сейчас я вам кое-что покажу. Нет, не открою. Вот этот пацана лучше запомните сейчас. И я вам покажу кое-какой прикол. Опускаемся. Аривидерчи, дядя. Запоминаем вот этого мужика. Говорю сразу же. Гага! В попе у тебя. Да, я проклят. Того пацана вы запомнили, да, ведь? И сейчас мне очень сильно надо узнать, кто вот здесь сидит. Вот тут. Вот здесь. Вот мне сначала показалось, что это Эмили тут сидит. Хотя... Может, это и Адели. Ну, я не знаю, короче. Вот. Давайте теперь попробуем пройти это все. Вот, смотрите. И вот этот вам мужчина не поминает на того, кто там валялся. Ни капельки не напоминает. Ребята. Мне это очень сильно напоминает вот того дядю. Смотрите, здесь мы берем отмычку. Вот здесь вот. Я вообще не понял, когда она тут сидела. Чик. Напильничек. Это обязательно надо закрывать. Если вы это не закрываете, он скажет: а и думаешь, что я не замечу открытый ящик? Зашли. Тут я просто... Он у всех разный, но я всегда нажимаю за рекламу. Потому что мне лень это все слушать. Вот. Я его точно выключил. Открыли. Смотрите, теперь холодильник, можно сказать, неприступный, но тут лежит ключик. Далее, что тут нам надо? Ага, забыл. Надо нам предохранитель. И еще я вам кое-какой хочу рассказать лайфхак. Смотрите, сейчас я вот это открою. Открыли. Смотрите, вот если на вот этот ящик вот так вот подойти и туда нажимать, и у нас выпадают ножницы. И не надо нам доставать эту вонючую там вилочку. Обрезаем вот это. И смотрите, запоминайте. Мы все поднимаем наверх, кроме 2,5 и 3,2.
Закрываем, забираем вот эти ключики. Берем вот тут это ведро. Проход сюда. Это закрываем. Взяв эти ключики, мы кликаем на этот, открываем его, сюда вставляем предохранитель. Так, далее нам надо набрать в это ведро воды. Смотрите, заходим сюда, нажимаем на этот, берем воды, вырубаем, закрываем. Опа. Закрыли, все. Так, погнали дальше. Далее нам нужно вот это ведро воды. Взяли, налили воды, забрали, закрыли. Сейчас проверяем, все ли закрыто. Открываем холодос и открываем микроволновку. Погнали. Раз. Фигась. Чик. Закрыли. Раз. Закрыли 2. Закрыли 3. Все. Просто, это для меня просто изи проход. Тут вы даже не надеетесь, что тут что-то будет лежать. Вот, я вам показываю. Я всегда сюда заглядываю и понимаю, что тут нифига нету. Он сейчас остановится здесь. А не, он пойдет сюда, кажись. И вправду. Я что-то не закрыл. Упс. Я, кажись, микроволновку. Хотя нет, микроволновку я закрыл. Закрыл, да. Кажется, я... Фух. Тьфу. Напугал, блин, падла. Сейчас мы сделаем очень легавую фигню. Давай открываем. Сейчас мы будем все это время держать просто масленку с маслом. Не понял, вот. Вот, нажимаем теперь на него. Выключаем. Опа. И сейчас мы будем очень быстро все сделать. Если мы не будем это все быстро делать, он нас попалит, и мы так будем тут... или мы просто будем тут сидеть до бесконечности. До состаривания, точнее. Компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть. Я думаю, он меня запалил. Нажали на масленку. Масленка с маслом у нас, вот, видите, написано. Убираем в другую руку. Так, посидим пока тут. Главное не нажимать на дверь, когда он смотрит спиной или чем-то еще угодно. А главное, если он смотрит на нас, тогда нам папа будет. Точнее, задница. Взяли масленочку. Открыли дверки. Проходим сюда. Раз. Присели, подвинули, нажали, прокрутили, закрыли. Закрыли здесь. Открыто там. Так. Нажимаем здесь. Ждем. Еще раз ждем. Проклятие. Что за шум? Мы все закрыли, как всегда. Решетку я подвинул. Теперь у нас есть ключик. Ждем, как всегда. Кстати, пока мы тут стоим, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на канал за 7 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Успел? Молодец. А мы продолжаем. Он заходит. Заходим сюда. Открываем этот. Нажимаем на этот. И теперь здесь быстро ждем. И начинаем быстро кликать. Открыли. Забрали. Закрыли. Поднялись. Закрыли.
Побежали. Закрыли. Ой, побежали. Закрыли. Сели. Вот. Раствор МЛ45. Это я сейчас вам все расскажу про это все. Так, сейчас я быренько возьму ручку. Так, давай быстрее. Заходит он. Смотрите, мы открываем забор. Берем этот раствор и нажимаем на этот лист. Запоминаем этот пароль. 43 1 и 6. 4316. Закрываем обязательно. И сейчас я рассказываю вам, что это за раствор МЛ45. Подходим сюда, нажимаем. И смотрите. Название. Раствор МЛ45. Описание. Раствор для проявления невидимых чернил. Кстати, я не понимаю, зачем этот рычаг нам нужен. Ладно. Ну, короче, мы запомнили пароль. Теперь что нам надо сделать? Это мы тут все закрываем. Включаем. Он идет за своим долбаным компрессором. Выключаем вот так вот. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Эмили даже сама знает то, что надо сделать. И мы не будем медлить, Эмили. Сейчас наша храбрость должна достигнуть 2000. Компрессор. Давай. Иду. Давай, Эмили. Никогда. Так, 43. Пока он не выбил дверь. Забираем ключ-карточку и бежим отсюда. Давай, открывайтесь дверки быстрее. Быстро, бежим. И смотрите, что мы тут делаем. Валим. Вот, и мы прошли. Вот что мы сделали. Успели мы все сделать. Но мы молодцы. Мы все сделали, ребята. Ну что ж, на этом я буду заканчивать. Всем пока-пока. До новых встреч. Ту-ту.